Ребята, всем привет! С вами, как всегда, Саня. Вы находитесь на канале Жизнь Сарайки. Сегодня, ребята, поговорим тоже про одну проблему BMW E60. Это скрип руля при повороте руля влево. Не знаю, из-за чего это происходит. Уже был у двух ребят. Кто-то говорит, это рулевая рейка. Кто-то говорит, это рулевой карданчик. Кто-то говорит, у тебя с подвеской. На диагностику подвески ездил. Сказали, все у тебя, все отлично, все нормально. Карданчик тоже смотрели. Один говорит, это карданчик, второй говорит, это не карданчик, это у тебя рейка. Рейка отреставрирована. Не может быть, что за полтора года, наверное. Я, наверное, за полтора года вот купил Passat B2, как вы знаете. И, наверное, за полтора года я даже, наверное, 10 тысяч не отъездил на рулевой рейке. В принципе, не понимаю, из-за чего это происходит. Сейчас вам, надеюсь, покажу этот скрип. Сейчас попробую покачать рулем, поставлю там туда GoPro-шку, и вы все полностью сами, я надеюсь, что услышите. Может, ребята, у кого-то такое же было, напишите, пожалуйста, в комментариях. Блин, если у вас было, что это такое вообще, то просто не хочется просто опять рулевую рейку там отдавать в ремонт, карданчик покупать. И, блин, и тоже непонятно. А вдруг это вообще не это? Просто по подвеске, там опорные подшипники, там все посмотрели, блин, все нормально. Так что, ребята, напишите, пожалуйста, если у вас такое было. Сейчас я постараюсь максимально показать вам, или вы услышите этот скрип, я надеюсь, камера это передаст. Так что, погнали. Так, поставил я, ребята, камеру возле, ну, получается, водительская сторона. Сейчас, я надеюсь, вы этот скрип услышите. Блин, я надеюсь, ребята, вам был слышно этот скрип. Не знаю, что это. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если у вас тоже так же было.